Усім привіт! Ви дивитесь програму додатковий час. З вами я, Володимир Галюк, на Кульського, і Олександр Іванов сьогодні з нами. Іван Данчук в Донецьку проводить турнір з легкої атлетики. Ось так ось, тому він сьогодні відсутній. Ну а ми говоримо про футбол, про футбол. А, атлетичний, легкоатлетичний. І розпочнемо з першого туру. А по, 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 в першому турі розпочнемо з першої ж гри Лігенда Подол Грали на цьому тижні. Точніше, намагалася зіграти, намагалася Лігенда зіграти, Лігенда. Про нас получила задовольняя поля Я не знаю, что они играли между собой, что нет. Саша, то больше, может быть, больше знакомый, мені. Ну, а подол на жаль не заявився. Ну, на самом деле, насколько я знаю, легенда не играла в футбол, потому что легенда вообще редко собирается, больше чем 12-13 человек и на большом поле 6 на 6 играть не очень комфортно. Вот, поэтому ребята приехали, честно, э, прождали своего соперника в течение положенных по регламенту 20 минут. Судья зафиксировал неявку э, команды «Подол», и, в общем-то, на этом все закончилось. Жалко, конечно, что э, организаторы «Легенды» или игроки «Легенды» потратили деньги на аренду поля и на приглашение арбитра, но что поделать, если соперник ведет себя подобным образом, честно говоря. Такого у нас в Лиге еще не было, и надеюсь, что, в общем-то, и не будет. Потому что, ну, если ты не хочешь играть, то нужно об этом честно признаться и, и закрыть все вопросы, как это сделал в прошлом году Арсенал 1764. Mm -hmm. Так само... нет, не так само. Не буду продолжать. Добрый. мы идем далее. И далее у нас очень интересная игра. А... Интер играл с Атлантом. Интер с Атлантом. Интер выиграл с рахунком 3-2 Саш, ну твои впечатления, ты что-то возможно, имеешь какую-то информацию, возможно, не имеешь. Я, я честно говоря, именно по этой игре не знаю ничего наступных две игры, у меня деякая информация есть, по с э, Я хочу сказать для начала о том, что э, вообще этот тур, хоть он и первый, но ну, мы знаем, что это он идет 16-м и так далее, но это не принципиальный вопрос. Так вот, э, этот тур, он получился очень интересным в том плане, что в трех играх, которые состоялись, э, участвовали четыре команды, занявшие первые четыре места в прошлом году. «Атлант», «Самсон», «Динамо Отрадный» и э, «Сиа». И против них выступали старожилы высшей лиги команды «Старс» и «Интер». И нужно сказать, что эти самые старожилы показали лидерам, как говорится, как нужно играть в футбол. Второе, это то, что я хотел бы отметить, что все-таки уже июль, мы никогда так поздно не играли и начался отпускной сезон, он уже в самом разгаре. Игроки разъезжаются, и очень сложно собирать составы, очень многих нету. И тут во многом уже и количественный вопрос влияет, и качественный. Но игра Интера с Атлантом была однозначно интересна. Интересная она была тем, что Атлант выигрывал. Атлант выигрывал, Атлант бил два пенальти и оба забил. Вот. И э, тем не менее, Интер сумел э, сравнять счет после 1-0, затем выйти вперед и тут же пропустить гол. Счет стал 2-2. И на 83-й минуте, в самой концовке, э, Александр Гордиенко забил победный гол. И, ну, в общем-то, Интер в очередной раз показал, что сейчас команда в порядке, команда играет, команда выигрывает, и с ней нужно считаться, и ну, тяжело с ней будет. Ну, Різних там, як мінімум, які центром грають в наступному турі. Mm -hmm. Ну, а я хотів би передати зараз вітання команді динамівців Динамо Відрадному, усім хлопцям, які нас дивляться. Я знаю, що багато є таких, які дивляться нас в прямому ефірі. Mm -hmm. uh, і сказати, що абсолютно нейтрально відношусь до цієї команди, в чомусь навіть симпатизую їм. Uh, але от в ті постійні мої натякання на те, що а, а ось зараз, а ось зараз, а можливо в цій грі динамівці втратять очки. Я не, не мав на увазі щось проти конкретно Динамо, але просто я підбадьорював гравців, які мали б грати про такі. Ки ки сказав київського Динамо. Динамо з Києва а, з району відрадний. І ось тобі на Старс Динамо. 3-0 на користь Старса. А, Саш, ну чи є в тебе якісь коментарі, чи можливо ти спілкувався з кимось з організаторів, чи то Старса, чи то а, Динамівців. Я, наверное, первый, кто узнал результат, потому что мне его сообщили сразу в пятницу вечером. И, честно говоря, когда я у себя в телефоне прочитал счет, я искренне поздравил Олега Руденко, ответным смс. И в субботу я потратил немножко времени и попытался пообщаться как с игроками «Динамо», так и с игроками «Старса», чтобы прояснить все-таки, как могло такое произойти. Ну, хотя команда «Старса» на втройке, то есть нельзя говорить, что это сенсационный результат, но лично в моем восприятии, так как я видел «Старс» в этом году и «Динамо», то для меня этот результат был удивительным. Ну... Мне как бы, вот тут как раз та самая история. То есть у «Динамо» было много людей, но шести игроков основного состава не было. Это серьезно. Это очень большая проблема для команды, такой, как «Динамо» отрадный, потому что сила этой команды именно в командной игре. И когда нет шести игроков основного состава, это проблема. Вот. «Старс», по словам их бывшего организатора Владимира Кузьмина, Играл, старался, в принципе, где-то играл на равных, где-то чуть слабее, где-то чуть сильнее, то есть тут сложно так оценивать, но э, Старсу удалось, э, удалось реализовать стандарт, вот, собственно, сам Кузьмин голы забил, и после этого динамовцам пришлось открываться для того, чтобы э, сравнять счет, попытаться... В итоге на 66-й минуте они пропустили одну контратаку, ну и на 90-й уже в самой концовке пропустили вторую. На самом деле, я не думаю, что это поражение, это говорит о том, что слабая Динамо или о том, что сильный Старс это все-таки тот самый июль месяц, когда очень тяжело собирать оптимальный состав. Mm -hmm. Mm -hmm. Ну, что ж, я тоже имею приблизительно такую же самую информацию, потому что я спил клав сейчас Гравцями, і наступна гра у нас е, теж доволі такий результат. Мабуть, ми з тобою, Саш, прогнозували трішки по-іншому. Принаймні я мовчки сидів е, і слухав це все. Самсон програв е, Сіа у себе ж на полі з рахунком 02. Взагалі назначення цієї гри було дуже довгим, а точніше, там теж е, Бондарчук не міг завзятися з Банніковим, и долгий час не мог наважиться назначить игру, чтобы это было зручно для Сия хотев. И вот, в конце концов, назначивши игру, два сухих мяча в свои ворота. Ну, я пообщался немножко с некоторыми игроками команды Сия. Благо, команда Сия, как вы, наверное, знаете, они на левом берегу живут, а некоторые живут даже на Березняках. И, э, ну, я вот я не хочу сейчас да, никого обидеть и кого-то там э, неправильно подать эту информацию. Но мне было примерно сказано, сказано следующее: после того, как нам назначили игру на 10 утра на Абалоне, на чайке, для нас принципиальным было приехать и выиграть эту игру. Потому что вы сами понимаете, что ехать с Харьковского массива на Болонь, потом идти полчаса пешком к полю в 10 часов утра для СИА это однозначно было неудобное время. Я очень уважаю Ваню Бондарчука, но, по моему мнению, это не самое было удачное назначение игры, хотя он хозяин поля, это его право. Но СИА собрались и как говорится, где-то на жилах, где-то на самолюбии, на энтузиазме эту игру выиграли. Команда-то сильная на самом деле. То, что она внизу турнирной таблицы, это стечение обстоятельств, не более того. Поэтому я искренне поздравляю Сиа. И жаль Самсон, конечно, который упустил шанс обойти Динамо по потерянным очкам. У них был такой шанс, но... В конце концов, недаром все три года подряд третье место занимает. Это очень сильная команда. И люди забили, которые забили голы, это заслуженные люди в нашей лиге. Они там четырех или пятикратные чемпионы, не стоит об этом забывать. Mm -hmm. Ну, а я хотел бы все-таки сказать, в захист Ивана Бондарчука. Ну... Так, нащо? Тобто... Я не нападав на Івана Будач. Я, я, я розумію, але я хотів би сказати, ну перш за все, до поля не так вже далеко йти. Хвилин 15, можливо, від метро. А можливо, я пішки не ходив, можливо, мені важко. Е... Тебі да, ну, Можливо, більше. Е, я розумію, що для Сі 10-го ранку дійсно це важко. Для кого? Для кого? Для команди Сі, враховуючи гравців цієї команди, люди усі дорослі. О, ну а стосовно назначення цієї гри, я, я знаю наскільки нервував Бондарчук, я просто з ним періодично спілкувався стосовно того, він е, писав листи Баннікову, е, Банніков, Банніков з'являвся в мережі, але не відповідав на ці листи. Я не знаю, що ну я думаю, що е, Самсон назначив гру е, в саме в той час, який було зручно їм, назваючи на, на тим саме, що і, і це е, Самсон завжди грає зранку, е, щоб не втрачати цілий день. Ну, маємо, що маємо, як казав один дядько, вже давно сивий. Ми ще молоді. Перспективні, йдемо далі. І у нас попереду анонс туру номер 2 Хоча за рахунком він уже 17 у нас. Ну, а за розкладом турнірно, турнірної таблиці. Та, за турнірним розкладом він все-таки тур номер 2 І отже, перша гра а, благодать легенда». Ну, я вважаю, що непогані шанси зараз у благодаті. Для того, чтобы взять ручка. Саша, что скажешь? Да я тоже считаю, что, в общем-то, шансы у благодати хорошие, потому что, ну, на самом деле, у Димы Хлопьячева есть проблемы со сбором. Не жаловался об этом как личная беседа, да, я и сам видел это и с теми же березняками. Но домашняя игра есть домашняя игра. Я думаю, на домашней игру они соберутся. Потенциально и по качеству футбола благодать сильнее легенды. Это однозначно. Главное, чтобы у Димы не было шапки закидательского настроения. Ну и, конечно, очень много зависит от поведения игроков, потому что... Ребята в благодати достаточно эмоциональные и это подчас подводит. Ну в этом году, кстати, у них намного лучше с этим вопросом, чем просто. Да, я, короче, тоже был на двух играх благодати, но мне ну были бу там э, реплики страны э, волевальные. Ну без этого никак. Але да, але, але в принципе, в принципе, довольно-таки толерантно себя вели гравці. благодати. Ну, что а, видно, Саш, тебе каллуй эта игра. Какая? Благодать легенда. Ні, поки ни одна ігра не назначена ще. Я так розумію, идут переговори. У мене просто де деяка інформація уже є стосовно ігор. І якщо я не помиляюсь, а я можу помилятися, тому буду об... дуже обережний в своїх контактах ця гра назначена на середу на 19.00, на єдності. Вот же следуют ну, все таки, все ж таки за честно говоря в этой ситуации мне очень интересно кто эту игру будет судить потому что я yeah. об этой игре ничего не знаю и если я узнаю не завтра то мы уже не успеем Знову ж таки, я могу помылять я могу помыляться але ну про что-то такое было на слуху Окей, okay, мы идем далее. Березняки играют с командой Интер, у себя на поле. Ну, может, про эту игру -то ты точно знаешь, когда она будет, или Ситуация такая, достаточно сложная. Дело в том, что мы планировали играть эту игру в субботу, как мы играем все свои домашние игры. Алексей Витковский задал вопрос, может быть можно на воскресенье или на пятницу, ну, как обычно. То есть, вот именно, суббота не устраивает. Воскресенье мы уже сразу имели. По поводу пятницы будем опрашивать и игроков-березняков, потому что, честно говоря, в связи со всеми этими отпусками, ну, я боюсь, что в пятницу мы не соберемся. Поэтому все-таки где-то процентов на 80 игра состоится в субботу, ближе к вечеру, думаю, часа в 4 в 5. Вот. Ну, если, как говорится, команда захочет играть в пятницу, то я как бы не против. Мне, в принципе, по большому счету все равно. Что касается шансов, ну, с одной стороны, Интер на ходу, и это несомненно. С другой стороны, Березняки несколько игр подряд проиграли, им тоже не мешало бы что-то, какие-то очки набирать. Поэтому, я думаю, игра будет тяжелая. Я думаю, что Большая вероятность, что в этой игре будет ничья или победа одной из команд в один мяч, но кто именно выиграет. Ну вот, не готов прогнозировать, честно. Окей, okay. ну а мы идем далее. У нас далее игра Атлант Старс. Старс выиграл с рахунком 3-0 в своей мину игры. Атлант програв с рахунком 3-2. Ну, я думаю, что в этой игре э, э, вероятность того, что победят хозяева, потому что мы уже говорили, что тяжело сейчас собирать составы. Атлант э, на свои домашние игры собирается лучше, чем на гостевые. Вот, и на домашние игры им удается. Тут вопрос даже не в количестве, а в качестве. То есть, скажем, на гостевой игре с березняками их было 12, на домашней тоже 12. Но если брать качество, то качество игроков на домашней игре было на порядок выше. Поэтому я думаю, что Атлант соберется, и старсу будет очень тяжело. Я полагаю, что Атлант минимально должен выиграть. Mm -hmm. Окей, Интер Киев вратам с Хелсом в другом туре. И какие Саш, твои прогнозы на эту игру? Это очень интересная игра, потому что очень нравится э, то, как сейчас команда Хелс выступает. Да, она пока что не выигрывает, она в основном играет в ничью, но самое главное, она собирается. Она дает бой всем соперникам, по большому счету только благодать удалось крупно у них выиграть. Все остальные матчи Хелс либо сыграл ничью, либо победил. Кроме того, на этой неделе у Хелс день рождения, 15 лет, насколько я знаю. По крайней мере, Максим Протопопов активно готовится к этому, он сейчас не занимается командой в ХФЛ, но мы общаемся периодически и он активно готовится к празднованию. Я думаю, что победа в матче с Интер Киевом это был бы хороший подарок на 15 лет. Но учитывая вот статистику последних выступлений health я бы все-таки поставил на ничью, потому что ребята в основном в ничью играют. Поэтому думаю, что и команды где-то примерно равные по силам, судя по тому, что сейчас происходит. Поэтому думаю, будет ничья результативная 2-2. Окей, ну що ж, і у нас залишився в другому турі матч а, Туру, Я, я його назву все-таки матч Туру, mm -hmm. Не знаю чому, але от Динамо самсон мені здається, що це той матч, де буде вирішуватись дуже багато. Дуже багато, Саш. Ну і на твою думку, а, хто ж стане переможцем у цій грі а, і у кого більше шансів. Ти розумієш, то ж какая ситуація? Если. Якщо... пустять Динамо, в общем-то, очень далеко. То есть на сегодняшний... Я прошу, повтори, пожалуйста, еще раз, потому что ты когда говорил, как раз пропадал связок и вот... Да, что сегодня со связью, кстати, не очень. Угу. Uh, я говорю, что если Samsung сам... далеко отпустят две две, два поражения, у «Динамовцев» одно. Ну, правда, у «Самсона» одна ничья, у «Динамовцев» две. То есть уже здесь есть преимущество «Динамо» на два очка. Если «Самсон» проиграет, преимущество будет в пять очков. И это, ну, я не скажу, что это критично много, но это много. Поэтому «Самсону» нужно, конечно, постараться и добиться позитивного результата, то есть хотя бы ничьей. Я думаю, ничья в гостях с «Динамо» это будет неплохо. Может ли это сделать Самсун? Но Динамовцев сейчас очень серьезные кадровые проблемы, там много травмированных игроков. Некоторые игроки, насколько я понимаю, уехали отдыхать. То есть Женя Иваненко пытается слепить из этого всего команду. Получается не очень. Обе команды проиграли в прошлом туре. То есть обе будут заведенными. Ну, не знаю, мне сложно. Но все-таки на Казак-арене, на искусственном поле я думаю, что шанс больше и минимально они должны обыграть. Но игра будет безусловно очень интересна. И я желаю обеим командам удачи. И главное, чтобы э, они играли в футбол, действительно, меньше разговаривали, меньше там каких-то скандалов было. Хотелось бы, чтобы судьи хорошо отработали. Ну, то есть, чтобы не было к этому матчу никаких вопросов. Ну, а я вже запрошений на цю гру. Я знаю приблизний час, але не буду його говорити через те, що він не остаточний. Мене просили. Не... 5, мабуть, да? а, ну, мене просили не говорити, тому що це ще не остаточний час в неділю, але трішки пізніше. Як воно буде насправді, коли хлопці зіграють, буде вже відомо, я думаю, дуже скоро. Слідкуйте за цим на сайті. Ми обов'язково зробимо анонс цій грі і. Я особисто планую бути на цій грі. Зроблю все можливе, що залежить від мене під'їхати, подивитися цю гру, взяти можливе інтерв'ю. Отже, Саш, запрошую і тебе, щоб в тебе буде така можливість, можемо навіть разом десь зустрітися і поїхати. туди. Ну і я, Саш, попрошу тебе. Давай у нас залишилось дві гри, а в третьому турі ми не будемо їх відкладати. І одна в дев'ятому турі. Решта ігор це з командою Поділ. Поділ, я звернувся би до хлопців з подолу, хоч хотів би звернутися, я не можу їм зателефонувати, я їм телефоную, вони не беруть слухавку, не розумію, чому. І хотів би ясності зрозуміти, чому команда мовчить, чому команда не скаже власне остаточне слово і цим самим зніме ці страждання з інших організаторів. Лігенда Каштан гратимуть у третьому турі. Саш, на твою думку, як відбуватиметься події і хто ж вийде переможцем з цієї гри? Но ну, это такая игра очень принципиальная. Там у команд непростые отношения, причем я не до конца понимаю, на чем, на чем завязана эта завязано это неприязнь. Ко мне обратилась команда Каштан, которая была уверена, что легенда обязана была играть с ними именно на этой неделе, ну, вот, которая прошла. Но на самом деле мы же знаем, что по регламенту легенда играть может с Каштаном только в период с 14 по 21 число. И легенда назначает время и место. Каштан имеет право одного отказа, то есть от одной даты могут отказаться, но не более чем. И эта игра должна обязательно произойти, потому что вот Руслан Погребной мне сказал, все уходят в отпуск и никого не будет. Ну, как говорится, если никого не будет, это будут ваши проблемы, ребят. Вот. Поэтому игра обещает быть напряженной. Я, по крайней мере, когда буду назначать судью на эту игру, просить федерацию, я буду обязательно писать, что, чтобы прислали арбитра поопытнее, потому что я думаю, что ну, накал страстей там будет очень серьезный. И предсказать в этой игре победителя крайне сложно по одной простой причине если Каштан действительно уходит в отпуск это одно дело если это только слова то Каштан, конечно, посильнее, чем Легенда, ну на мой взгляд, то есть с точки зрения сыгранности, с точки зрения их э, индивидуального мастерства, но Легенда команда с характером и они это неоднократно доказывали поэтому должно быть очень интересно я не удивлюсь если будет ничья один один ну, еще одна игра в третьем туре будет Самсон Атлант. Ну, что сказать, у Самсона очень тяжелый календарь, вот этих доигровок, да, потому что они играли все. Сейчас будут играть с Атрадным, потом будут играть с Атлантом. Это два призера, три призера прошлого года. Для Самсона Атлант, наверное, не очень удобный соперник. Но учитывая те, що Самсон приймає вдома, шанси у них, звісно, И Я думаю, що 3-2 команда Бедерчука Угу. Mm -hmm. І ще одна гра, яка у нас залишається в переносі, це гра 9-го туру. Хилс гратиме зі Старсом. Я думаю, нами ця гра так точно відбудеться. Саш. Ну і знову ж таки, у Хілса залишились дві гри. Это в втором туре, и вот в девятому, и на твою думку, что вдастся им втекти из зоны вылета? Ну, да. Принаймні на деякий час хоча думаю, что, думаю, что из зоны вылета, <свеч> из зоны вылета они это вряд ли. Потому что соперники у них и Интер, Киев, и Старс – это достаточно сильные команды. И рассчитывать на то, что Хелс обыграет кого-то из них сложно. Но вообще две команды с английскими названиями, да, Хелс и Старс, здорово. Почему-то одни, правда, пишутся на английском, вторые на русском, ну, это такое дело. А, не знаю, мне видится все-таки, что Старс должен победить. Старс посильнее, поопытнее команда. За Хелс, конечно, говорит то, что это домашняя игра, но Старс в этом году, они так как-то... Немного забивают, немного пропускают. То есть, если посмотреть на турнирную таблицу, то они там ну, так забавно смотрятся. «Динамо» от Рады 39, «Самсон» 36, потом «Старс» 21 и «Атлант» 32. То есть, вот, не очень результативная команда «Старс», но, с другой стороны, хорошая защита. Александр Щуриков красавец на воротах. Поэтому, думаю, что в этой игре может быть ничья или минимальная победа «Старс» 1-0. Один, так. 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 Да. Окей, добре, Саш. Ну що ж, дякуємо тобі, що ти сьогодні просвятив аж півгодини нам, і ми всі поспілкувалися всі про всі футбол. швидко ми все це діло. Да, сьогодні ми швидко. Бондарчуку, ще раз ми передаємо вітання у Донецьк, працює побігает, з атлетами, побігает, да. Мігает, да, бігає, працює. Ну, всім, всім також передаємо щире вітання від нас. учасників програми додатковий час. Дивіться нас. Болівайте разом з нами за свої улюблені команди, а ми будемо говорити про те, які шанси у вашої улюбленої команди в наступному турі. Ну, до нових зустрічей. Я думаю, що ми ще зустрінемося принаймні один раз точно у е першій частині нашого чемпіонату. Е з аналізом туру номер один. І я думаю, що будуть якісь матчі вже зіграні. Зіграні до кінця. Всім пока. Всім щасливо.